Напомню, что с 1 апреля текущего года функции регионального оператора по вывозу мусора выполняет МУП «Благоустройство». А все потому, что красноярская компания СТТБО не справилась со своими обязанностями. В результате Кызыл в буквальном смысле погряз в мусоре. В какое-то время из-за этого даже вводили режим ЧС. Сейчас же МУП «Благоустройство» направило заявку, необходимую документацию на получение лицензии. Средства на строительство нового межмуниципального полигона уже заложены в бюджет. Существующий полигон города Кызыла, срок действия решением суда установлено до 31 декабря 2022 года. Для решения этого вопроса ныне существующий региональный оператор благоустройства направила заявку и документацию на получение лицензии на размещение отходов. Сегодня стало известно, что они получили отказ. Нам поручено изучить этот вопрос и помочь в получении все-таки этой лицензии. Это первый этап. Параллельно в республику заложили средства на разработку проектно-сметной документации на строительство нового межмуниципального полигона. Сейчас мы разработали техническое задание, дорожную карту. И как только нам доведут лимиты, будем инициировать проведение тендерных процедур. В республике услугами регионального оператора по обращению с твердыми коммунальными отходами охвачены не все кожуны. Причина – отсутствие организации коммунального комплекса, нет специализированной техники, а также отсутствие лицензии на транспортировку ТКО. Для решения проблемы планируется приобретение современной техники. По поручению Устава Арестовича мы сейчас будем приобретать спецтехнику новую. Там будут не только мусоровозы, там будет и другая техника для перевозки специальной техники в отдаленные районы республики, чтобы там начать работу. По поводу организации работ мы запланировали на базе существующего государственного унитарного предприятия создать некое специализированное предприятие по этой работе. Новое Министерство жилищно-коммунального хозяйства готово разгребать завалы проблем, которые копились не один год. Одно из приоритетных направлений – ликвидация несанкционированных свалок. Мы видели, что очень много несанкционированных свалок. Конечно, мы начнем в первую очередь, конечно, плановый вывоз мусора. Это вот квартирные дома, в районах, где есть контейнера, будем вывозить. И параллельно, конечно, особенно Устав Арестович дает задание прямо в кратчайшие сроки все свалки ликвидировать и привести в соответствие. Образовать, допустим, там пункты накопления, они должны быть организованы, чтобы люди знали, соответственно, имели там обозначение этой свалки. Не свалки, а накопление пункта. Вот такая работа будет производиться. В целом можно сказать, что мусорные вопросы и проблемы ЖКХ сдвинулись с мертвой точки и начали решаться. Так, только в столице будет отремонтировано около 360 подъездов. В планах также установка уличного освещения и благоустройство детских площадок. Айрас Атбуямугуш, Кузел Сарысарен, Тува 24.